Глава государства и первая леди вместе с жителями села зажгли новрузский костер. Затем глава государства и первая леди побывали на площади флага в селе Гасанриз. Здесь наш трехцветный флаг развивается на флагштоке высотой 17 метров. Местоположение флага было выбрано так, чтобы с нее открывался прекрасный вид на село Гасанриз, а также другие села.